все пивом оболью здесь, ё-моё, сейчас. Фу, блин, я его запаха уже не слышал, хер знает сколько лет. Так, ладно. Сука! Теперь в комнате штырь будет. Не, ну надо. Ну пресс, вот просто пресс свело. Ты там со стороны где-то подсказываешь, шукав. Фу, вообще. Да, семейка, которая любит пиво. Так, ладно, думаю. Челлендж. Задача со лба поставить на пол, даже я лезу не в стеклянном, а в обычном пластиковом стаканчике налитое пиво. Пить его, конечно, я не буду, поэтому пить не буду, конечно, потому что купил самое дешманское. Не люблю я пиво. Если хотите узнать больше о том, как влияет пиво на организм, почему его не пью, я обязательно расскажу. А пока поддержите лайками. Это был йога-пивно-челлендж. Ах, получилось. Все липкое, капец теперь. Маля, что ты орешь там? Открой ему рот.